Всем привет! В этом видео я покажу вам HDMI кабель, который я заказал. Он длиной 1,8 метра, очень дешевый, я его проверил. Фильмы не тормозят, то есть смотреть на экране большом очень комфортно. Звук тоже передается нормально, без лагов. Это обычный коннектор, такой золотистого цвета, что один, что второй. Одинаково. У меня есть еще один кабель, который подключен к компьютеру. Я его проверял, он подороже и от этого вообще не отличается. То есть очень хороший дешевый кабель скоростной. Всем советую купить, кто сомневается, потому что такой кабель у меня в городе стоит уже начиная от 300 рублей. Я помню, что дешевле вышло, чем в моем городе. Соответственно, всем советую, кто еще сомневается, купить. Спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки.